Курит не меньше, чем Винстон, пьет не меньше, чем Хольстен. Поздно приходит в гости, не задает лишних вопросов, ничего не просит. Ей не надо обещать с неба звезд. Ее в принципе трудно обидеть, но и в обиде ее дольше 5 минут никому не удавалось видеть. Покурит и опять она не знает, что такое молчать. Я так и не смог понять, о чем она может мечтать. Та кошка, что предпочитает сама по себе гулять, с котами всех мастей,